У нас мы все потеряли, нас вот как мы были, так вот мы приехали. Такой шоу от сумки есть. А я вообще не знаю, как я туда должна вернуться и как свои зимние вещи забрать и все на свете. Да ладно, да, ты вообще... там обед. С ними. У меня там кот остался бедный. Я за ним плачу, он у меня был домашний. Вот как ребенок был. Я не могу. У меня сил нету. Я совсем переживаю. Меня сейчас давление лупит. Вот я в это время думала ли я, чтобы я по белому свету буду мотаться? Почему у меня квартиру разнесли? Почему это все? Я не понимаю. Я на стройке заработала себе квартиру, я считала себя, ну, как бы успешной женщиной, и у меня все это отняли. Хочу домой, хочу своего котика найти, увидеть. Он бедненький, там остался в квартире и не поехал. Ну, пока мы тут будем жить, а куда устраиваться я не знаю дальше. У меня ни зимней одежды нет, ничего я не знаю. Да там весь город разнесли, там настолько складно, что уже жизни там никакой нет. Ничего страшного. Вот в кухне окно выбили даже из железками. Вот. Там вот таких вот два осколочка нашла. То, что есть, похватали, покидали и все. Ни телефона не взяла, ни расчески, ничего, ничего нету, ничего не взято. Раз бомбили вообще. С 15 числа они бомбили каждый раз. Будем жить, как, не знаю, как бездомные 39 лет прожили. Сначала в квартире жила, тогда на побывали. Мы сюда, в сыновую хату. Там я жила, брата с невесткой. Ну, они сегодня звонила, что тоже будет выезжать там. Уже невозможно сидеть. Каждый день бомбы, ракеты кидаются. Воды нет, света нет, никто ничего делать не будет. Почта закрывается. Мы их принимаем, если у них нет с собой вещей. Мы даем свои вещи, ну то, что нам люди приносят, то, что у нас по фондам поступает. Обязательно ну, кормим. Проверяем сахар, меряем давление. Эти люди пойдут на поселение в шелтер, подыскивают место. Все остальные у нас ждут дома престарелых. У нас есть... Домовленість з кількома закладами в Умані прекрасними. Ми фінансуємо там персонали, деякі зміни забезпечуємо там обладнанням. Є такі заклади в Одещині, будинки для старих, або будинки ветеранів, або ще кудись. За частину пенсії там утримуватись, вони туди їдуть. Є люди, які можуть самостійно жити, так то їм знов-таки допомагаємо підшукати або гуртожитки, або житло. давайте все возьму копельку